прошлом видео я показывал, как пчелы моль тиранили, как пчелы убивают моль. Вот этот же улей, вот покажу, как я сдаю пчелам рамки под охрану. Ну, здесь на зиму под утеплением всякая мерзость пытается залезть и зимовать. От гнезда пчел идет теплый воздух, здесь тепло, и всякая гусенька, всякая гадость пытается залезть в утепление и зимовать. Вот сколько ее. Вот это все моя любимая молька, рассадник моли. Здесь моли хватает. Где только тепло, там моль пытается себе пристанище на зиму организовать. Вот почему-то многие считают, что моль пытается именно проникнуть в гнездо улья, чтобы сожрать соты. Воск, то есть, питается сотом. Но на самом деле бабочке моли не столько важно залезть в гнездо, как важно отложить потомство в тепло, в добро, чтобы оно перезимовало. Вот куколку отложить. И отложит она ее не обязательно в середине улья. Может и над потолочиной, в утеплении положить. Но если у нее есть возможность, вот сидит. Вот она, если видно, сидит бабочка моли, затаилась. Вот красавица. Вот мы ее задавим. Вот она, родная. Упала где-то туда в улей. Ладно. Бабочка моли ищет тепло пчелиное. Не обязательно ей проникать в улей. Ну, хотя в улей проникнуть тоже дело для нее хорошее. Так вот, что я делаю, чтобы моли не было на рамках? Я такие рамки пустые, вот такие вот абсолютно пустые рамки, в которых моли нет. Вот показываю, нету моли, нет нигде червячков. Отдаю пчелам под охрану. Как я это делаю? Вот у меня заставная. За заставную я сушу рамки. И пустые рамки сдвигаю к задней стеночке, которые уже они осушили, они абсолютно пустые. Но чтобы у меня моль их не съела, если я их вытяну и поставлю где-то там в хранилище, моль залетит, все пожрет. Вот, и не заниматься лишним там травлением серой, уксусом, кто чем там придумает, нафталином. Не заниматься этой ерундой. Я просто пустые рамки ставлю за заставную доску в улье. И ставлю за заставную доску им малометку. Или те рамки, которые я обсушиваю на этот период. И таким образом пчелы начинают посещать обсушиваемые рамки или малометки. Потому что они таскают из них мед. А заодно и посещают те абсолютно пустые рамки, которые я им отдал под охрану. И моли туда дороги нет. Потому что пчелы мои, как только видят моль, тут же ее начинают убивать. И моль в таком случае у меня в улье не водится. И я со спокойной душой могу за рамки не переживать. Очень редко бывают случаи, когда пчелы с этим делом не справляются и заводятся на этих рамках заставной доской ихние червячки. Обычно никакой моли там не бывает. На рамках, на которых ползают пчелы, моли не бывает. Они ее мгновенно убивают. Правда, в комментариях мне написали, что карпатка на моль никак не реагирует, и моль беснуется. Ну, честно говоря, у меня не карпатка, у меня проблем с этим нет. Мне людям не верить смысла нету. Раз они так пишут, значит такая проблема с карпаткой есть. Что карпатка моль не гоняет, не борется. Ну, значит, я так предполагаю, что те рамки, которые за заставной доской у карпатки, которые в гнезде, у карпатской пчелы должны быть все в паутине. Раз они с молью не борются, значит, они все должны быть в червячках, в паутине. Там должна разводиться восковая моль. Если у карпатки в гнезде такого безумия нету, как засилие восковой моли,
значит все-таки Карпатка с молью борется. Может, она не так борется эффективно, как вот эта моя пчела местная. Но, тем не менее, она все равно борется. Иначе моль бы семью угробила, если бы для нее все это приходило безнаказанно. Так что лично я считаю, что Карпатка тоже с молью борется. Может, в меньшей степени, но тем не менее, как-то она, эта Карпатка, выжила. Если бы она с молью не боролась, она бы не выжила. Так вот, такой вот простенький способ сохранения рамок от восковой моли. Если у вас нормальные пчелы, не Карпатки, не ленивые и нормально себе убивают моль при встрече, то просто отдайте пустые рамки за заставную доску и поставьте малометку. Пчелы будут там бегать по этим рамкам, и рамки под охраной. И у вас не будет никаких проблем с сохранением пустых рамок. Вот так я вот делаю.